Мотор. Мотор. Привет, друзья! В этом ролике постараюсь кратко, но подробно рассказать, как я делал этот фасад. Мой опыт будет полезен. Смотрите, ставьте лайки, обязательно читайте описание. Там будут ссылки на полезные другие ролики. И приятного вам просмотра. Поехали! У меня вот такой вот фасадик выдался, и первым этапом я подготавливаю, срубываю вот эти пояски, срубываю вот такие вот элементы, они здесь не нужны, и дальше все это будет загрунтовываться и оформляться артбетончиком. Вот видите, поясочки, сбиваю старые камни на фундаменте. Все это предварительно, первые этапы — это зачистка и сбивание всего старого, ненужного. Но будет интересный фасадик, на мой взгляд. Сейчас еще вот по верхам, вокруг окон пробегусь и с обратной стороны. На таких откосиках применил небольшую хитрость. Вот эти выступы, тут еще уголок, срубывать это не получается. Поэтому я здесь подставляю вот пеноплекс 40 миллиметров, а сюда приставляю пеноплекс 30. И у меня получается внешний контур хорошо идет за подлицом. Ну, получается вот такое обрамление окошек. Ну, потом, естественно, это все подрезается аккуратненько в размеры. Вот. И заполнится еще внутренняя часть откоса. Так, друзья, значит, кто с этим столкнется, вот обрамление оконного окна по пеноплексу. То есть, да, делаем такое вот обрамление из пеноплекса. Вот здесь у меня вот фронтончик. Значит, что я сделал? Сначала я на клей для теплоизоляции вмонтировал везде уголочки. Все это дело протянул этим же клеем. Окошки обязательно заклеиваем, особенно вот эти места, потому что падает раствор. И сейчас по системе мокрый по мокрому. То есть я не даю этому раствору схватиться и уже сразу накладываю, ну, уже обычный раствор по формуле, да, по своей цементно-песчаной с добавкой пластификатора. И мокрый по мокрому, да, это как бы второй вариант, если получается работать быстренько. Ну, вот, допустим, одно окошко можно осилить смело за несколько часов. Поэтому я не делаю гребенку и не оставляю ее высыхать, а сразу нанес раствор. То есть на вот это обрамление у меня ушло около 40 минут. В принципе, раствор еще вот он мягенький, можно дать ему чуть-чуть подсохнуть, ну буквально немножко. Вот, и сейчас уже накладываю сразу слой, какой мне надо, ну примерно 10 миллиметров под камешки. А здесь у меня вот такая колонна, я отбил все старую всю штукатурку, которая на ней держалась не крепко, сбилась даже до арматуры, и оказался на углу большой слой. Я пристрелял сеткой и заполнил этот слой как бы в черновую, потому что там около 5 сантиметров, и за раз это сделать не получилось бы. Ну а весь фасад после огрунтовки я протянул плиточным клеем под гребенку, предназначенным для наружных работ. Ну и дальше уже пошла чистовая отделка. Первый слой притирочный. Работаю я своими смесями ЦПС. И после притирочного слоя, ну, работаю небольшими квадратами, где-то по 1 квадратному метру, потому что лето, жарко. И уже вторым слоем накладываю необходимую толщину, которая мне нужна. Ну, в моем случае это до 15 миллиметров, так как стены имеют небольшие неровности, погрешности, поэтому слой варьируется от 10 до 15 миллиметров. В принципе, после накатки валиками вот такая получается фактура. Но у меня промежуточно вот на фасаде сделано оконное обрамление, сделана вот верхушечка, поясочек верхний, вот сделана вот такая пилястра.
И сделан средний поясочек, он в таком стиле, вот такими большими камешками сделан. И сейчас накидываю уже, нарезаю низа, а на следующий день уже буду заполнять непосредственно стену. Вкратце покажу вам процесс нарезки. Нарезать вы можете любыми формами, любыми размерами, которые вам нравятся, которые вам подходят. В данном случае я делаю горизонтальную выдержку, поэтому необходимо их выдерживать по уровню горизонтальному. Ну и обязательно связка углов, нужно внимательно к этому делу подходить. Ставим лайки, друзья, не забываем, если мои видосы вам нравятся и нравится в принципе то, чем я занимаюсь, и если полезен вам, ну, не забывайте написать какие-то слова в комментариях. Ну, а у меня вот такой вот получается уже рисунок на фасаде. Все окошки и двери выделены, и заполняется уже пространство. В конце всей работы время дошло до цоколя. Цоколь оформляется под такие валунчики, чтобы он смотрелся более объемным, так как цоколь невысокий. О том, как делать валунчики на цоколе с покраской подробно, у меня есть отдельное видео, ссылка на него будет обязательно в описании. Переходите, кто еще не смотрел, посмотрите. Здесь я вам для наглядности коротко показал часть процесса рабочего по цоколю. На цоколь была пристрелена сетка, оцинкованная, металлическая, с ячейкой 25 на 50 миллиметров. Вот так вырисовывается уже картинка. Видите, общий вид дома уже с цоколем достаточно гармонично получается. А дальше я займусь вот этим чайным столиком. Вот такой вот бывший колодец, дождевичок, глубокий. И решили его замуровать и сделать из него какой-то такой обеденный, ну, столик, что ли, красивый, под небольшую скалу. Я обшил его сеткой, все, что отбивалось, я отбил. Здесь тоже зафиксировал сетку, вложил еще мелкую сетку, чтобы раствор не пропадал. И уложил крестом вот такую арматуру, тоже ее подфиксировал, связал. И сейчас будем наносить раствор. После того, как весь дом отштукатурен и готов к дальнейшему этапу, это будет этап покраски, но нужно подготовиться тщательно. И первый этап — это обжиг фибры и тщательное прометание швов от всех пылинок и соринок. Буквально 3 слова скажу о грунтовке. Здесь самый важный этап, на мой взгляд, после того, как вы правильно выберете грунтовку, то есть хорошего производителя, глубокого проникновения, подходящую для наружных работ, нужно тщательно пролить швы, так как они после нарезки имеют более пористую структуру, и их нужно очень-очень хорошо залить. Ну а после уже заливаю все пространство равномерным слоем. Ну а вишенкой на торте в такой работе является, конечно же, этап покраски. Друзья, на вкус и цвет товарищей нет, поэтому подбирайте цвета, исходя из своих вкусовых предпочтений. Как я делаю этот фасад? Я взял базовый серый слой и им залил тщательно швы и всю поверхность камней. Это будет базовый слой, на который будут уже ложиться оттенки, чтобы выделить саму фактуру камня и придать фасаду такие более красивые декоративные свойства. В моем случае, так как объем покраски очень большой, полировать самостоятельно я не решился, и заказали краски мы непосредственно в магазине, на магазинной колеровке, предварительно подобрав оттенки, которые нас интересовали от начала и до конца. Краски можете использовать хоть акриловые, хоть силиконовые, хоть силикатные, на ваш взгляд, на ваше усмотрение. После того, как база была нанесена по всему дому, я брал первый дополнительный оттенок
Это такой желтенький, вы видите, да, бежевый. И прохожу им хаотично такие большие камешки, выделяю их методом сухой кисти, чтобы под ним все-таки серый оттенок еще проявлялся. И таким образом камешки немножко переливали цветами, да, с серого на бежий переход состоялся, да. Ну и таким образом прохожу весь дом, потом заливаю второй оттенок и вторым оттенком точно так же прохожу хаотично, дозаполняю пространство. Вот видите, он по оттенку немного темнее, немного насыщенней, такой более песочный получился тон. Ну, достаточно красиво и гармонично они вместе друг с другом смотрели. После нанесения вот этого второго оттенка я принял решение заняться цоколем, чтобы потом все гармонично завязать. Цоколь прокрасили вот в такой темно-коричневый оттенок, и на него уже накладывался и первый, и второй, частично, хаотично, и был еще и серый оттенок накладывался также на цоколь. Тут немного этапа покраски чайного столика. Ну, по принципу, как и выкрашивался весь цоколь. Тщательно все заливается, кисточкой прохожу по швам, чтобы не было нигде потеков, и равномерно распределяется краска. Вот видите, да, уже проявляется фактура от штамповки. К сожалению, у меня камера зависла в тот момент, когда я это штамповал, поэтому не смог переснять видео и показать вам, как я сделал верхушку. Вот, и после того, как цоколь был выкрашен, этим же оттенком мы прошлись и заполнили уже дополнительно по дому. Таким образом завязали цоколь вместе с домом в каком-то едином таком ключе. Это решение было заказчицей, оно оказалось очень выигрышным. И дом на самом деле преобразился, гармонично слился. Весь дом с низом и с чайным столиком. Все вместе получился достаточно красивый эффект. Ребята, кто работал в смежнике, сказали мне, что таких домов в нашем городе они еще не видели. Если смотрите, ребят, привет вам. Спасибо за поддержку. Друзья, мой короткий ролик подходит к концу. Сейчас покажу вам общий план дома, каким он получился. К сожалению, как всегда, камера не передает всех тех оттенков и эмоций, которые выдает этот домик. Но, я думаю, идея вам понятна. Можете брать на заметку и своими руками делать что-то подобное. Ну а я, если был вам полезен, жду от вас комментарий и лайков. Подписывайтесь, кто не подписан на канал. Внимательно следите и читайте за описанием к ролику. Там будут ссылки на другие полезные материалы, которые раньше вы могли не видеть. Ну и, как всегда, желаю вам успехов и удачи, мир и каменный декор вашему дому. До новых встреч, друзья. Пока.